السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазур говорит, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И счастливы те люди, которые через 14 веков после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, снова услышали свежие откровения и обрели пользу непосредственно от обетованного Мессии, мир ему. Когда человек представляет, как эти сподвижники постоянно находились возле обетованного Мессии, мир ему, и постоянно благодарили за это Всевышнего Аллаха, его сердце приходит в изумление. Всевышний Аллах правдив в своих обещаниях. Он сказал, что появятся мусульмане последних времен, которые объединятся с первыми мусульманами. И посредством свежих откровений и человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, Всевышний Аллах показал новые знамения и укрепил веру тех людей, которые принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии, мир ему. И они каждое утро спрашивали у него, какие откровения он получил сегодня ночью. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал: «Когда я был еще ребенком, меня или других детей обетованного Мессии, мир ему, выходящих из его дома, сподвижники всегда спрашивали, какие откровения получил сегодня Хазрат обетованный Мессия, мир ему. У нас была привычка, когда обетованный Мессия, мир ему, выходил на улицу, заглядывать в его дневник, чтобы узнать, какие новые откровения он получил. И мы также всегда сидели рядом с ним в мечети, чтобы услышать из его уст,
какие новые откровения он получил. Вот таким было сильное желание сподвижников узнать о новых откровениях, чтобы увеличить свою веру. Они хотели узнать это для того, чтобы увеличить свою веру, и для того, чтобы благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он даровал им возможность уверовать в Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Иногда случалось так, что откровение не спосылалось ему в присутствии какого-либо сподвижника, и этот счастливый человек слышал все откровение. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, упоминая об одном таком сподвижнике, рассказал: доктор Саид Анаят-Тулла был очень давним и искренним мусульманином Ахмади, и вся его семья была очень искренней. Его сын, Саид Фазл Шах Сахиб, был очень приближен к обетованному Мессии, мир ему, сподвижникам, и он часто служил обетованному Мессии, мир ему, и часто приезжал в Кадиян. Его брат, Саид Насир Шах Сахиб, был диспетчером, а потом он стал чиновником в магистратуре. Саид Фазл Шах Сахиб был очень искренним человеком, и обетованный Мессия, мир ему, очень сильно любил его. Его брат часто говорил ему: «Ты должен постоянно находиться в Кадияне и быть рядом с обетованным Мессией, мир ему, записывать его слова и присылать их мне, а также напоминать ему обо мне, чтобы он молился за меня, а я покрою все твои расходы». Таким образом, он оказывал финансовую помощь своему брату, чтобы он постоянно находился рядом с обетованным Мессией, мир ему. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал: «Я помню, что одно откровение Хазрата обетованного Мессии, мир ему, начинается со слов «ар-рейха» — «поездка». И это длинное откровение. По длине оно равно руку Корана. И это откровение было ниспослано тогда, когда обетованный Мессия, мир ему, испытывал почечную боль, а Саид Фазл Шах Сахиб разминал ему ноги. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, получая это откровение, произносил его иногда громко, а иногда тихим голосом. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Мы в это время были маленькими детьми и вошли в его комнату, не проявляя осторожности. Он лежал, накрывшись одеялом, а Саид Фазл Шах Сахиб, ныне покойный, разминал его ноги. И он почувствовал, что обетованному Мессии, мир ему, ниспосылается откровение. Потом Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сам написал, что он продиктовал это откровение Саид Фазл Шах Сахибу. Саид Фазл Шах Сахиб жестами показал нам, чтобы мы вышли из комнаты. Мы вышли из комнаты, и позже мы узнали, что обетованный Мессия, мир ему, получил очень длинное откровение. Оно относилось к судебному разбирательству, связанному со стеной. Эта стена была построена Мирзой Имамуддином Сахибом на дороге, ведущей в мечеть. И из представленных ими документов было видно, что решение будет принято в их пользу. Они даже распространили слухи, что скоро это судебное дело будет завершено.
Но случилось так, как сообщил Всевышний Аллах в этом откровении. В последний момент был найден один документ, в котором было написано, что у этой земли, на которой была возведена стена, есть два хозяина, Мирза Имамуддин и Мирза Гулам Муртаза, то есть отец Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И в результате суд вынес решение в пользу Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и приказал снести эту стену. Это откровение является очень значимым. Сейчас, говорит Хузур, я прочитаю вам перевод этого откровения. Оно переводится в книгах Таскара, упоминание об откровениях, и Хакикатуль Вахи, истинность откровения. Рассказывая об этом откровении, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Я помню, что в это время Саид Фазл Шах Лахори, брат Саида Насира Шах Сахиба, диспетчер, который сейчас работает в поселении Барамола в Кашмире, разминал мои ноги. Был полдень, и в это время начало ниспосылаться откровение. Я сказал Саид Фазл Сахибу, что это откровение относительно судебного разбирательства, связанного со стеной. Записывайте его. Он взял чернила и перо. И случилось так, что я впал в дремоту. И как это существует в обычае Аллаха, каждое предложение откровения произносилось моим языком. И после того, как это предложение произносилось и было записано, я снова входил в состояние дремоты. И затем моим языком произносилось следующее предложение откровения. И таким образом было ниспослано все откровение. Это откровение было записано пером Саид Фазл Шах Сахиба из Лахора. Мне было дано понять, что это откровение о стене, которую построил Имамуддин Сахиб, и в связи с ней началось судебное разбирательство. В откровении мне было дано понять, что решение по этому судебному разбирательству будет в нашу пользу. Я рассказал это откровение многим людям и объяснил им его значение и для чего оно было ниспослано. Я также опубликовал это откровение в газете «Аль-Хакм». И я всем сказал, что хотя сейчас всем кажется, что наше положение не очень хорошее и нет надежды на то, что мы выиграем это судебное дело, но в итоге Всевышний Аллах создаст такие средства, благодаря которым мы его выиграем. Такова суть этого откровения. Это длинное откровение на арабском языке, и я прочитаю вам его перевод. Мельница будет крутиться, и предопределение Аллаха исполнится, то есть состояние судебного разбирательства изменится, то есть та часть мельницы, которая находится перед человеком, из-за поворота мельницы окажется на другой стороне, и та часть мельницы, которая находилась на другой стороне, окажется перед человеком. Это есть милость Аллаха, о которой дано обещание. И это обещание обязательно исполнится, и никто не в силах остановить его. Клянусь Аллахом, это является правдой. В этом деле не будет никакого изменения. И это не останется в тайне от людей. Произойдет одна вещь, которая приведет тебя в изумление. Это является откровением того Бога, который является Богом возвышенных небес. Мой Бог не оставит того прямого пути, в соответствии с которым Он поступает по отношению к своим избранным слугам. Он не забывает своих слуг, которые достойны получения Его помощи. Одним словом, тебе будет дарована очевидная победа в этом судебном деле, но это решение будет отложено до того времени, которое назначил Всевышний Аллах. Ты со мной, и я с тобой. Скажи: мой Бог властвует в каждом деле. И оставь противника в его заблуждениях и его высокомерии. Всемогущий Бог с тобой. Он знает сокровенные вещи. Он знает даже такие сокровенные вещи, которые не в состоянии понять человеческий разум. Этот Бог является истинным божеством,
и кроме Него никто не достоин поклонения. Человек не должен уповать ни на кого, кроме Него. Не следует уповать на кого-то другого так сильно, словно Он стал его божеством. Только один Бог обладает такими качествами. Только Он знает обо всякой вещи. Он видит всякую вещь. Этот Бог с теми людьми, которые выбирают богобоязненность и которые боятся Его. И когда они совершают благие деяния, они выполняют все тонкости для совершения этого благодеяния. Они не совершают благодеяния поверхностно и с изъяном. Напротив, они совершают это благодеяние, глубоко понимая его. И они совершают его совершенным образом. Всевышний Аллах помогает таким людям, потому что они следуют по тем путям, которые нравятся Аллаху, и они призывают других людей следовать по этому пути. Мы не спаслали Ахмада, то есть этого смиренного, его народу. Но этот народ отвратился от него. И они сказали: «Ты лжец и желаешь мирского, и под этим предлогом ты желаешь заработать деньги». Они дали свидетельство в судах, чтобы его арестовали. Они нападают на него подобно сильному потоку, который обрушивается сверху вниз. Но он говорит: «Мой возлюбленный близок ко мне». Но это скрыто от глаз его противников. Это откровение с блеском исполнилось, и он упоминал об этом в своих разных книгах. Вполне возможно, что он получал это откровение дважды, и то, что было скрытым, стало очевидным, и решение Всевышнего Аллаха исполнилось. И когда против его было выдвинуто обвинение, Всевышний Аллах оказал ему помощь, и ни одно желание его противников не исполнилось, и решение было принято против них. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о собраниях Хазрата обетованного Мессии, мир ему, сказал: «Когда я был маленьким, у меня была привычка часто сидеть на его собраниях и слушать его слова. Я помню, как его слова звучат в моих ушах. И ответы на многие вопросы я услышал на этих собраниях. Когда я сейчас читаю его книги, я понимаю, что я слышал ответы на эти вопросы из его уст. У обетованного Мессии, мир ему, была привычка вечером рассказывать своим сподвижникам о том, что он написал днем. И поэтому мы все наизусть помним его слова, и мы хорошо понимаем суть многих вопросов, и хорошо разбираемся в его желаниях и его учении. Далее, рассказывая об истинной вере, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: «Если мы приводим матери, которая не заботится о своем ребенке, доводы о том, что она должна заботиться о своем ребенке, то эти доводы не окажут на нее влияния. Мы не можем принудить мать заботиться о своем ребенке. Она заботится о своем ребенке по той причине, что в ее сердце есть любовь к своему ребенку. Поэтому Хазрат обетованный Мессия, мир ему, часто говорил, что вера подобна старой женщине, которая спасает от многих ошибок. В ином случае, те люди, которые ищут причины и предлоги, чтобы уклониться, на каждом шагу говорят: «Почему нам приказано делать это дело?» И по этой причине они часто спотыкаются. И таким образом они теряют ту веру, которая у них есть. Но человек, обладающий совершенной верой, обретает ее по причине своих практических наблюдений. Он слушает доводы других людей, но не попадает под их влияние, потому что он сам своим духовным взором видел проявление Бога. В этой связи обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, привел пример Мунши Арори Сахиба, сподвижника обетованного Мессии, мир ему. Он сказал: «Я помню одну шутку относительно Мунши Арори Сахиба, и я часто рассказывал эту шутку на собраниях. Мунши Арори Сахиб сказал:
Люди часто говорили мне: если ты хотя бы один раз послушаешь речь Мауланы Санаулы Сахиба, то тебе станет ясно, правдив или неправдив Мирза Сахиб. И однажды я услышал его речь. Эти мои знакомые после этого подошли ко мне и спросили: после того, как ты услышал такие доводы, можешь ли ты верить в то, что Мирза Сахиб, то есть Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, правдив? Я ответил: я видел лицо Мирзы Сахиба, являющееся лицом правдивого человека. И если после этого Маулви Санаулла Сахиб постоянно в течение 2 лет будет произносить речи против него, то его доводы не окажут на меня влияния. И даже если у меня нет ответов на его доводы, я все равно буду верить, что Мирза Сахиб правдив. Одним словом, для каждого верующего не обязательно узнать мудрость повеления, потому что вера не основывается на разуме, а основывается на наблюдении. В связи с этим событием я хочу сказать, что нам надо стремиться увидеть Бога духовным зрением, и это произойдет тогда, когда мы укрепим свою связь с Богом. И также наша вера в обетованного Мессию, мир ему, будет укреплена тогда, когда мы твердо поверим, что Всевышний Аллах ниспослал его для исправления духовного состояния этой эпохи. В эту эпоху должен был прийти реформатор, обетованный Мессия, мир ему. И само состояние этого мира доказывает истинность Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Кроме этого, не нужны никакие другие доводы, потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что когда наступит эпоха духовного разложения, тогда придет имам Махди. Одним словом, если у человека есть связь с Богом, то он является богобоязненным, и потом ему не нужны многочисленные знамения и доводы. Самое порочное состояние этой эпохи является достаточным доказательством истинности обетованного Мессии, мир ему. Так что нам всегда надо помнить об этом доводе. И в этой связи нам всегда надо укреплять свою веру. Пусть Всевышний Аллах даст разум другим мусульманам, чтобы они поняли, что сама эта эпоха нуждается в приходе имама Махди. И пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы они уверовали в имама времени. Далее Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая об искренности Мунши Арори Сахиба, говорит: в нашей общине есть один очень искренний сподвижник, имя которого Арора. Это очень удивительное имя. Рассказывая о том, почему ему было дано это имя, Хазрат Обетованный Реформатор говорит: в то время у людей был обычай, если у человека дети умирали в раннем возрасте, они немного проволакивали новообращенного ребенка по свалке, и таким образом они надеялись, что после этого Бог дарует им долгую жизнь, и называли ребенка Арора. Арора означает свалка, и таким образом родители Мунши Сахиба тоже назвали его Арора, но Всевышний Аллах не оставил его Аророй. В глазах Аллаха он не был тем человеком, который жил на свалке. Родители дали ему имя Арора по причине того, что они думали, что, возможно, из-за этой грязи Всевышний Аллах окажет ему милость и дарует ему долгую жизнь. Но Всевышний Аллах привел его к ногам Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и спас его не только от физической смерти, но и от духовной смерти. Родители посвятили его грязи, но Всевышний Аллах увидел его чистое сердце и выбрал его для служения себе, даровал ему веру, и он стал искренним сподвижником обетованного Мессии, мир ему. И он был настолько искренним, что таких искренних, как он, сподвижников, было мало.
Упоминая об Ароре Сахибе, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Он обрел такую искренность, без обретения которой напрасно надеяться на спасение». То есть, он был настолько искренним, что сам обетованный Мессия, мир ему, похвалил его искренность. Эти люди проявляли такую искренность, видя которую человек приходит в изумление. Эти люди были источником любви и преданности. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает: Мунши Арори Сахиб был помощником судьи, и раз в месяц он обязательно приезжал в Кадиян. Для него было недостаточно одного дня, чтобы приехать в Кадиян и вернуться обратно. Поэтому его начальник говорил всем своим работникам: «Побыстрее заканчивайте сегодня свои дела, потому что Мунши Сахиб должен поехать в Кадиян. Если он не поедет в Кадиян, то в его сердце возникнет такое огорчение, что я начну думать, что я погиб». Поэтому он делал все для того, чтобы Мунши Сахиб мог вовремя уехать в Кадиян. Его начальник был индусом, но на него очень сильное влияние оказала его богобоязненность и принятие его мольбы. Поэтому он всегда отпускал его пораньше, чтобы он мог поехать в Кадиян. Потому что он думал, что если он этого не сделает, то Мунши Сахиб будет так сильно огорчен, что он погибнет, будет наказан Богом. Эти сподвижники видели и благословенное лицо Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и увеличивали свою искренность и связь со Всевышним Богом. И они оказывали очень сильное влияние на других людей. Хазрат обетованный реформатор говорит: как человек относится к Богу, так и Бог относится к нему. Одним словом, как человек проявляет сильную любовь к Аллаху всем своим сердцем, так и Аллах проявляет к нему свою любовь. Мир начинает избивать его, оскорблять и оказывать на него давление, но он всякий раз устремляется вверх, подобно мечу. Всевышний Аллах увеличивает количество таких верующих, несмотря на все препятствия. И такая правдивая община развивается. Одним словом, надо создать в себе такую веру, и надо создать в себе любовь к ахмадийской мусульманской общине, и потом вы увидите, как Всевышний Аллах направляется к вам. И иногда те люди, которые принадлежат Богу, ведут себя как дети, и, зная о Его любви к себе, говорят: «Мы не будем ничего просить у Тебя». Но Бог все равно удовлетворяет их нужды. Я помню, что однажды Хазрат обетованный Мессия, мир ему, рассказал об одном событии. Один человек был очень богобоязненным, и однажды на этого богобоязненного человека обрушилась очень сильная беда. Кто-то ему сказал: «Почему вы не возносите мольбы?» Он ответил: «Если мой Бог не хочет избавить меня от этой беды, то вознесение моей мольбы будет оскорблением по отношению к Нему. Если у Него нет желания избавить меня от беды, то почему я должен просить у Него?» Настолько высоким был уровень его духовности и веры в Аллаха. Потом он сказал: «Если Он не желает одарить меня чем-то, то я не буду просить у Него. А если Он хочет одарить меня чем-то, то вознесение мольбы будет проявлением моего нетерпения». Хазрат обетованный реформатор говорит: это не означает, что он совсем не возносил мольбы. Но иногда такое состояние возникает у совершенных верующих, и они говорят себе: «Сейчас мы ничего не будем просить у Аллаха», целиком положившись на Него. Всевышний Аллах сам повелел возносить мольбы. Но иногда человек из-за сильного упования на Аллаха думает, что он сам должен заботиться о нем. Но этот статус не обретается просто так. Не думайте, что вы можете стать наследником милости Всевышнего Аллаха, если вы будете просто сидеть и не проявлять свою любовь к Аллаху, и не будете рыдать в своих молитвах, и будете проявлять пренебрежение к финансовым пожертвованиям, и будете лгать и обманывать людей. В этом случае этого никогда не случится. Далее Хазрат обетованный реформатор говорит: «Я уже много раз рассказывал вам, что Амир Кази Хусейн был искренним сподвижником обетованного Мессии,
мир ему. И до принятия Ахмадията он был из общины ваххабитов. Он был очень строгим ваххабитом и выражал свое недовольство некоторыми вещами, которые делались в общине. Например, когда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, приходил, люди вставали, проявляя к нему уважение. И Кази Сахиб думал, что вставать, проявляя к нему уважение, это является ширком, идолопоклонством, и вставать не разрешено. И он всегда спорил об этом. Он сказал, если мы сейчас совершаем такие вещи, то что будет с последующими поколениями? Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, он был моим учителем, и однажды в то время, когда я уже стал халифом общины, когда я пришел, он встал в знак уважения ко мне. Я сказал ему, Кази Сахиб, по-вашему, это является проявлением ширка? Он сказал, да, я тоже так думаю, но я встал невольно. Я сказал ему, вот это и является ответом на все ваши возражения. Если человек встает, проявляя лицемерие, то это будет ширком, но если человек встает из-за искренней любви, то это не будет ширком. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, часто говорил, что есть такие поступки, которые становятся ширком из-за лицемерия. Это всегда надо учитывать. Однажды Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, очень сильно вскрикнула и ударила себя ладонями по лицу, выражая свою скорбь. Кто-то спросил ее, разве это разрешено? Она сказала, нет, это случилось непроизвольно. Я не смогла сдержать себя. Хазрат Обетованный Реформатор говорит, я всегда помню слова Кази Сахиба, я встал невольно. Как бы то ни было, таким образом, они выражали свою любовь к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему. Далее Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, что Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал, однажды в эпоху Харун ар-Рашида имам Муса Раза Сахиб был посажен им в тюрьму под предлогом, что он создает смуту. Имам Муса Раза Сахиб был из семьи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И однажды ночью к нему пришел один человек и сказал, «Я получил приказ освободить вас». Хазрат Муса Раза Сахиб был очень удивлен и не мог понять, по какой причине его освободили ночью. Позже он встретился с Харуном ар-Рашидом и спросил его, по какой причине он его освободил. Харун ар-Рашид сказал, «Мне приснилось, что ко мне пришел один человек и разбудил меня. И я увидел, что это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Я сказал, «Ваше святейшество, что вы мне прикажете?» Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, «Харун ар-Рашид, что это такое? Ты здесь спокойно спишь, а мой сын находится в тюрьме». Услышав это, я очень сильно испугался. И я сразу дал приказ освободить вас. Имам Муса Раза Сахиб сказал, в эту ночь меня охватило сильное беспокойство. До этого у меня никогда не возникало такого беспокойства об освобождении. Но в эту ночь в моей душе возникло очень сильное беспокойство, что в эту ночь я должен получить освобождение. Далее Хазрат Обетованный Реформатор, еще раз упоминая о Мунши Арори Сахибе, рассказывает. Мунши Арори Сахиб очень сильно любил Хазрата Обетованного Мессию, мир ему. И он всегда стремился каждую пятницу или воскресенье приезжать в Кадиян. И когда у него был выходной, он всегда приезжал в Кадиян, и он часто совершал свое путешествие пешком, чтобы сэкономить деньги. И эти сэкономленные деньги он дарил обетованному Мессии, мир ему. Его зарплата в то время была очень маленькой. Она составляла всего 15 или 20 рупий в месяц. И из этой суммы он немного тратил на свою семью, немного на поездки, и все оставшиеся деньги он отдавал обетованному Мессии, мир ему. Я всегда видел его в одном и том же пальто. И я никогда не видел на нем другого пальто. Он всегда был в одном и том же пальто и в набедренной повязке, длиной до пят.
У него всегда было очень сильное желание свои сэкономленные деньги подарить обетованному Мессии, мир ему. Он постепенно рос по служебной лестнице и в конце концов стал районным налоговым чиновником. После смерти Хазрата обетованного Мессии, мир ему, он приехал в Кадиян и выразил желание встретиться со мной. И когда мы с ним встретились, он начал сильно плакать. Я не понял причины его плача. Потом он вынул из кармана 3 золотые монеты, положил их передо мной и сказал: «Эти золотые монеты я хотел подарить обетованному Мессии, мир ему, но у меня не было такой возможности. Сейчас Бог дал мне такую возможность, но обетованный Мессия, мир ему, уже покинул этот мир». И сказав эти слова, он снова разрыдался. Хазрат обетованный реформатор говорит: это является проявлением самозабвенной любви. Если блага мира на самом деле являются благами, то когда верующий, пользуясь этими благами, получает удобство, он ощущает печаль относительно того, что эти блага достоин был получить святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Связанное с этим событие произошло в жизни Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. Когда ей принесли мягкий хлеб из хорошей муки, ее глаза наполнились слезами, и она сказала: «У нас не было такого хлеба во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он всегда ел хлеб из той муки, которую мы сами мололи». В этой связи Хазрат обетованный реформатор рассказывает об одном событии из своей жизни, доказывающем, как сильно он любил обетованного Мессию, мир ему. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал: «Когда я был маленьким, я очень любил охотиться. У меня было духовое ружье, и посредством него я охотился на разных птиц. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, часто употреблял пищи очень мало, но при этом он занимался напряженным интеллектуальным трудом. И я услышал от какого-то лекаря, что мясо птицы очень полезно для того, кто занимается интеллектуальным трудом. Поэтому тех птиц, которых я добывал на охоте, я дарил ему. Я не помню, что я когда-то сам ел мясо этих птиц. Всех птиц, которых я добывал на охоте, я дарил обетованному Мессии, мир ему». Когда человек очень сильно любит кого-то, то он всегда желает подарить ему ту вещь, посредством которой он сам получает удобство. И он думает, что эту вещь должен получить его возлюбленный. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: «Всевышний Аллах открыл для меня много новых значений священного Корана. И десятки раз были такие моменты, когда я получал новые знания, и я желал, чтобы это знание было бы дано мне во времена обетованного Мессии, мир ему, или первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, чтобы я мог поделиться с ними этими знаниями и порадовать их. Истинным имамом является обетованный Мессия, мир ему. Я думаю о первом халифе обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в связи с тем, что он научил меня священному Корану, и он очень сильно любил меня, и всегда хотел, чтобы я постоянно размышлял над священным Кораном и всегда получал из него новые знания». Сподвижники обетованного Мессии, мир ему, так сильно любили его, что желали навсегда остаться в Кадияне. Мы узнали об этом из событий из жизни Фазла Шах Сахиба и Мунши Арори Сахиба. Они хотели всегда видеть благословенное лицо обетованного Мессии, мир ему, и всегда проявляли беспокойство о том, чтобы быть в Кадияне, и ради этого они совершили много пожертвований. Но с другой стороны, некоторые люди были такими, что святая атмосфера Кадияна оказывалась для них очень трудной, потому что они очень сильно любили мирские наслаждения, и они хотели покинуть эту святую атмосферу. В этой связи Хазрат обетованный реформатор рассказывает об одном событии. Один человек пришел в Кадиян и хотел остаться в Кадияне на несколько дней. Те люди, которые направили его в Кадиян, думали, что он получит там хорошее воспитание и новые знания об Ахмадияте.
И он смог остаться там только на 1 день. И когда его знакомые спросили его, по какой причине он так быстро вернулся, он сказал: «Кадиян — это не место для благородных людей». Люди подумали, что он увидел там чей-то плохой поступок, и по этой причине он споткнулся. И они спросили у него: «Что там произошло, и по какой причине вы так быстро приехали обратно?» Он рассказал: «Я прибыл в Кадиян рано утром». Хузур поясняет: в то время из Баталы в Кадиян можно было приехать только на повозке. Далее он сказал: «Меня хорошо встретили в гостевом доме обетованного Мессии, мир ему. Я подумал, что поскольку я приехал издалека, из провинции Синд, и в пути у меня не было возможности курить кальян, то здесь я спокойно покурю кальян». И пока готовился кальян, один человек мне сказал: «Маулви Наруддин Сахиб скоро начнет урок по хадисам. Давайте послушаем его урок, и потом вы сможете покурить кальян». Я подумал: да, раз уж я приехал в Кадиян, поэтому мне надо послушать его урок по хадисам. И я пошел и послушал его урок. Потом мы вернулись в гостиницу, и один человек сказал: «Пища уже готова. Пожалуйста, покушайте». Я сказал себе: да, я сначала поем, а потом покурю кальян. Как только мы закончили прием пищи, кто-то сказал: «Уже произнесли азан на намаз Зухр». Я сказал себе: если я приехал в Кадиян, то сначала надо прочитать намаз. И когда мы совершили намаз, Мирза Сахиб остался сидеть в мечети и начал говорить на различные темы. Я сказал себе: надо слушать все, о чем говорит Мирза Сахиб, и потом я покурю кальян. Хузур поясняет: он постоянно думал о кальяне. Далее он рассказывает: после этого я пришел в гостиницу, привел себя в порядок, и потом принесли кальян, и я подумал, что сейчас я спокойно покурю кальян. Но когда я сделал 2 или 3 затяжки, кто-то пришел и сказал: уже прозвучал азан на намаз аср, и я, оставив кальян, пошел на намаз. После совершения намаза я подумал, что теперь до намаза Магриб я буду свободен, но кто-то сказал: Маулви Сахиб уже пошел в мечеть Акса, и там он будет вести урок по священному Корану. Я подумал, поскольку я приехал в Кадиян, надо послушать его урок по священному Корану. А когда мы вернулись с урока, уже прозвучал азан на намаз Магриб. Я пошел в мечеть для совершения намаза Магриб. После намаза Мирза Сахиб остался сидеть в мечети, и я подумал, поскольку я приехал в Кадиян, я должен еще раз его послушать. Потом я пришел в гостиницу, мне сказали, что ужин уже готов, и я подумал, сначала я поем и потом покурю. Но как только я закончил свой ужин, уже прозвучал азан на молитву Иша, и люди пригласили меня пойти вместе с ними на намаз. Я пошел с ними и совершил намаз Иша. После совершения намаза я поблагодарил Всевышнего Аллаха за то, что сейчас у меня не будет никакого дела, и я смогу спокойно покурить кальян. Я пришел в гостиницу, и мне приготовили кальян. Но как только я собирался покурить кальян, кто-то пришел и сообщил мне: Маулви Сахиб скоро придет в гостиницу, чтобы дать гостям наставление. Я оставил кальян и пошел послушать его. И, слушая его наставление, я ощутил тяжесть поездки и там же уснул. И до утра я забыл, где я, и совсем забыл о своем кальяне. И когда утром я проснулся, я собрал свои вещи и убежал из Кадияна, потому что это не место для благородных людей. Вот такие люди считают себя благородными. Он очень сильно привык к кальяну, поэтому он не смог изучать религию и не смог получить пользу от нахождения в обществе Хазрата обетованного Мессии, мир ему. В этом содержится урок для тех людей, которые употребляют какие-то одурманивающие средства. Сейчас я немного расскажу о нынешнем состоянии мира. В настоящее время мир очень быстро направляется к гибели, поэтому члены общины должны уделить особое внимание мольбам. После терактов во Франции Европа приняла решение предпринять очень серьезные меры против так называемого исламского государства,
которые существуют в Ираке и в Сирии. Они приняли решение атаковать их посредством самолетов, и некоторые государства уже начали их бомбить. Если этим государствам необходимо сбрасывать бомбы, то они должны сбрасывать их только на тех, кто совершает жестокость. Но от их бомб должны быть защищены невинные простые люди. Люди, живущие в Сирии, находятся в очень тяжелом положении. Для них закрыты все пути, и соседние мусульманские страны не предпринимают серьезных мер, чтобы закончить эту смуту. Все соседние страны должны были объединиться и помочь им закончить эту смуту, но они позволили ей распространиться, и сейчас это зло распространилось по всему миру. Сейчас также говорят, что соседние мусульманские страны покупают нефть у этого так называемого исламского государства. Россия уже обвиняет в этом Турцию, хотя Турция отрицает это. Она, напротив, обвиняет в этом Россию. Но как бы то ни было, кто-то покупает у них нефть. И эта торговля идет уже давно, и я говорю об этом уже несколько лет. Россия тоже вошла в коалицию стран, которые атакуют их с воздуха, хотя у России есть некоторые разногласия с Европой. Россия помогает президенту Сирии Башару Асаду, а остальной мир против него. Но против ИГИЛа они все объединены. Китай объявил, что если ситуация ухудшится, то он будет поддерживать Россию. Правительство Сирии говорит, что эти атаки будут бесполезны, если это будет происходить без их участия. Недавно Турция сбила российский самолет, и после этого положение ухудшилось. ИГИЛ сделала новое заявление. И говорят также, что это так называемое исламское государство составило план, что если им придется покинуть территорию Сирии и Ирака, то они создадут свое государство в Ливии. И какой будет результат этого? Будет так, что Европа будет сбрасывать бомбы на Ливию, и также будут гибнуть невинные мирные люди. Европейские страны сначала сами помогают этим так называемым государствам, и потом сами становятся их врагами. Сначала они помогали тем людям, которые хотели свергнуть правительства Ливии, Сирии и Ирака, а сейчас они хотят уничтожить их. Нынешняя смута является результатом постоянной несправедливости. И, к сожалению, мусульманские страны тоже поступают несправедливо и жестоко. Сейчас в мире сложилось такое положение, которое похоже на мировую войну. Это только начало, и можно сказать, что мировая война уже началась. Многие аналитики из Европы уже признают и начали писать, что мировая война уже началась. Я обращаю на это внимание людей в течение уже многих лет. И сейчас эти люди сами начали писать то, о чем я уже давно сказал. Но видно, что они, то есть великие державы и мусульманские страны, не будут поступать по справедливости. Внешне кажется, что они все против так называемого исламского государства, и кажется, что если они уничтожат его, то в мире установится безопасность. Но некоторые обстоятельства указывают на то, что даже если эта смута будет уничтожена, то безопасность не установится в мире. И после этого возникнет ссора между великими державами. И вполне возможно, что начнется война, потому что разногласия между Россией и западными странами увеличиваются. И если эта война произойдет, то больше всего погибнет мирных, невинных людей. Мы это видели в прошедших войнах. Поэтому необходимо возносить как можно больше молитв о том, чтобы Всевышний Аллах спас этот мир от гибели. Кроме этого, я обращал внимание общины на некоторые меры предосторожности, и члены общины должны обратить на них свое внимание. Сегодня я уже указал на некоторые из них. Я еще раз обращаю ваше внимание на необходимость вознесения молитв. Возносите как можно больше молитв о том, чтобы Всевышний Аллах дал разум великим державам и другим государствам, и они не привели мир к гибели. Аминь.
बल्कि इसके बाद बड़ी ताकतों के आपस में खींचातानी शुरू हो जाएगी और बईद नहीं की जंग शुरू हो जाए, क्योंकि रूस और दूसरी मगरबी ताकतों को आपस में रंजिशें बढ़ती चली जा रही हैं और फिर अवाम ही ज़्यादातर मरेंगे। गुज़श्ता जंगों में भी हमने यही देखा, अवाम ही मरते हैं, मासूम लोग मरते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत है। अल्लाह ताला दुनिया को तबाही से बचाए। इसके अलावा भी एहतियाती तदाबीर के लिए गुज़श्ता सालों में मैंने जमात को तवज्जो दिलाई थी, इस तरफ भी तवज्जो दें। मुख्तसरन बाज़ बातों की तरफ मैंने इशारा कर दिया है, फिर मैं तवज्जो दिलाता हूँ कि दुआओं की तरफ बहुत तवज्जो दें। अल्लाह ताला हुकूमतों और ताकतों को अक्ल दे कि दुनिया को तबाही की तरफ, बर्बादी की तरफ ना लेकर जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह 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 नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।